Buenas Добрый tardes. вечер. Buenas Добрый tardes. вечер. Сегодня у нас Hoy такая tenemos тема un tema muy интересная. interesante. Вроде бы она должна быть интересна, потому Aparentemente что es un tema женщинам, que puede ser но на самом interesante para деле las для mujeres, мужчин здесь pero los очень много hombres también полезной информации, encontrarán una хотя сейчас на información лекции у нас muy útil, мужчин muy как бы не interesante para наблюдается, ellos. но когда она попадет в Ahora no интернет, я veo думаю, entre она la найдет самую gente, разнообразную nuestros asistentes, аудиторию. Так в чем же a, тут a los hombres, pero дело espero такое que с нашей, encuentren esta с нашей información лекцией, с después нашей en темой? Internet. Умеренные дома Анны Entonces, ¿por Карениной qué и tenemos este Норы tema Кельмер. Если кто такая de Нора Кельмер, знает в нашей derrumbamiento стране, de там в casas de России, да, muñecas в de данном Ana случае, Karenina y Nora Helmer? ограниченное количество людей, потому что Nora если истинно купленный Helmer дом, как-то последние годы últimamente не идет на la нашей сцене, хотя obra была La бесконечно casa de популярна muñecas de в Ibsen ahora XIX no веке, se хотя ее representa не mucho en los поставивали только teatros, aunque era muy в popular 1950 años году. atrás, en И называется 1980. фильм-спектакль Йона Унгуряна, очень Había хорошего una режиссера. Вы película его de знаете uno по фильму «Мой hungariano белоснежный зверь» или muy «Дорогие бабушки, conocido, un дорогие director невесты». muy Я conocido. очень хорошо работаю с Este director актерами, потому trabaja что очень muy bien молодой con молодой los актер, и он actores работает замечательно. И здесь y точно en так esta же película блестящая работа. Это называется «Нора». llamada Этот фильм Nora. в открытом Esta доступе, película его está можно en abierto en посмотреть. internet, se puede ver. Там Es un великолепная trabajo Лариса Маливанная в роли Норы, excelente. Ромашин в роли ее мужа Торвальда, и Nora, друзья играют, interpretada и por Влад Marina Malivan, Даманский. В общем, es короче говоря, excelente. Igor просто фильм Kvacha, entre звезд otros такие первой великой actores премии muy того conocidos en поколения. su época. Les Советую recomiendo посмотреть mucho тем, esta кто película a aquellos que no вспоминает habían visto la помнит película o no фотографии, se которые acuerdan были de тогда, ella да, или porque ha цветочные pasado пьесы, bastante тогда tiempo еще ya. кто-то из вас и жил. Но Pero hoy разговор наш сейчас hablaremos будет вот о чем. В чем же sobre lo такое siguiente. сходство ¿En qué этих se двух parecen женщин, estas которые dos абсолютно mujeres que son разные? muy Анна Каренина distintas? Anna страстная Karenina es una аристократка, aristócrata русская rusa, una аристократка, mujer страстная женщина, apasionada que которая все abandona бросила todo por el ради amor, всю свою toda жизнь su поставила vida, на карту ha этой apostado любви toda su и vida трагически como una проиграла эту carta en любовь un juego de и azar y ha покончила с собой, perdido. причем чудовищно Y бросившись под ha товарный acabado поезд. con su vida de И una forma ситуация horrible, норвежская lanzándose bajo женщина las ruedas de un из tren, mientras que чиновничьей Nora семьи, Helmer es una добропорядочной, esposa de un очень funcionario en скромно una familia muy, живущей по меркам петербургской ah, аристократии, конечно, но этим никто muy не мерил digna, в Норвегии того времени una своей жизни. familia que Норвежской vive аристократии una как таковой не было. И vida аристократия bastante монаршая, modesta, светская, которая y no es comparable con la как бы vida de норвежская la принадлежала то aristocracia de одной, то Rusia. другой. И только в 905 году она получила Hay que независимость decir que полностью. Noruega había Поэтому obtenido Йона la Хельмер, independencia total del жена Imperio ruso solo en адвоката, преуспевающего 1905. достаточно по меркам Entonces, Nora бриллиантового города, в Helmer котором es они жили, esposa de говорится, un есть abogado bastante крестьяне тогдашней próspero столицы Норвегии, а в каком-то que по-норвежски viven en местном, una достаточно ciudad крупном городе, но втором, можно это назвать noruega крупным городом, старой столицей bastante Норвегии. importante, que podría И ser Bergen. Ибсен очень любил писать A об этом Ibsen le городе, gustaba потому что у него mucho было много сказано, escribir sobre esta где ciudad porque находится tenía Национальный mucha норвежский театр. Это relación крупнейший, con, уважаемейший театр государственной con Норвегии, esta который ciudad Ибсен и, donde собственно está говоря, el teatro основал. fundado por Henrik Э, Ibsen, el teatro dramático. То есть Y совершенно entonces разные vemos женщины, aquí разные dos социальные mujeres muy слои. diferentes de И dos причем Нора Кельмер extractos посвятила sociales muy свою жизнь подвигу diferentes. любовнику, а она
Nora родная Helmer, мать. por ejemplo, И no мне es обидно, una что именно esposa эта infiel мужа, она que исключает se entrega a su amante. противоположность. Es una Почему mujer сходство этих muy женщин? fiel, Почему обе muy произвели leal a su такой familia. шум в обществе? ¿Y Если por Анна qué Каренина estas dos поначалу да, obras взбудоражила habían все общество, provocado нет, tanto revuelo мы en las берем sociedades de la época? что Нора Хельмер, она перевернула просто Mm, Anna Европу, и Karenina можно fue muy примерить во popular всем en la России sociedad очень, rusa, очень mientras быстро. que И Nora вместе Helmer с había артисткой играли исторические revolucionado a споры по toda la поводу ее sociedad europea. Más tarde llegó a los симфонии. Estados Unidos. А, Entonces, Итак, Анна ¿en qué Каренина. se parecen estas Анна dos mujeres? Каренина, она Anna очень Karenina важна. es Что princesa. мы знаем? Брат ее Стива, Sabemos que князь, su hermano, еще из рода Рюриковичей. perdón, Значит, es Анна duquesa, Каренина, княжна из рода duquesa Рюриковичей. de Это la выясняется familia братья России. Рюриковичи. Es Анна una Каренина уходит familia в 1978 de году. lo más alto Нора «Кукольный дом» de la выходит sociedad в rusa. 1979 году. А, Anna Поначалу Karenina fue publicada en одновременно, да, у Анны Карениной шесть пьес с 1878 продолжениями, а Нора пьеса, естественно, выходит первой. y При этом La Casa de насильственно Muñecas Ибсен de умер Ibsen en полторы года до 1879, que эмиграции prácticamente в aparecen Германию в estas Италии, и там dos «Кукольный дом» obras выходит. en el mismo Именно с periodo de этим и tiempo. связано, что он очень Ibsen быстро escribe esta pieza en попадает на Italia сцены европейские и y очень debido a внимание eso европейцев. supongo Если я que был la недавно на obra Набережной-Челнинской, конечно, aparece возникли большие rápidamente en los переполохи. escenarios europeos. Тут их не возникло. И начинает Толстой Толстой empieza печатать a Анну publicar Каренину, Anna Karenina, выходят первые главы, aparecen los primeros, начинается просто финиш. ah, las Потому что primeras наши entregas y крупнейшие aquí писатели, наши empieza крупнейшие умы того времени el revuelo вовлечены porque в muchas произведение. personas importantes, Они о себе escritores говорят, что это просто de нравственно esta ценная época estaban история. totalmente Толстой escandalizados. Dice вообразил que es мир, una historia пал, inmoral, просто una пал в ахуе. historia Что это за мир, am, который он вдруг de увидел? adulterio. Acusan Например, a Lev революционно Tolstoy caer настроенные, да, demasiado bajo. люди, они La gente de говорят, los что círculos más вообще это все revolucionarios это dicen нонсенс. que esto, Наше ¿cómo время, es когда posible en оно nuestra такое época, тревожное, esta такое época tan бурлящее, такое кровавое, потому inquieta, что intranquila, идет охота sangrienta, террористов на высших чиновников. И cuando поэтому hay просто actos чувствуешь terroristas, омрачение такое. Но надо вам сказать, что финал atentados contra los funcionarios? повествования Анны Карениной ¿Cómo puede ser очень en esta тихо. época Молчаливый, que отзывы Tolstoy восторженные, publique среди самых un любимых. libro tan Вспомнили, frívolo? прочли, Pero увидели, muy что это pronto произведение, которое la намного opinión выше pública cambia, истории porque la описанной, gente que finalmente la había что это leído, la как había такой reflexionado, ящик Пандоры. Ты se открываешь, da вы cuenta que es читаете una сначала historia такие какие-то de algo непонятные más que de существа, un а потом adulterio, es дальше una и especie дальше. de Да, это caja de страшно, Pandora, то, что оттуда caja de выходит, Pandora que но abres y это cada очень vez salen de серьезно. esta caja más y más y más Итак, что temas, происходит с más Анной? secretos. Почему Entonces, ¿qué такой está крах, pasando крах вот этой con Anna? истории? ¿Por qué Вот мы cae видим tan рассказы, bajo? да? На Aquí заставке vemos наша en актриса la Татьяна pantalla a la Самойлова в derecha роли Анны Карениной nuestra в очень famosa y знаменитой, querida любимой actriz в de la Советском época Союзе и потом в soviética, Tatiana России Samoylova. Y экранизации esta adaptación de Anna Karenina de aquella экранизации época es романа muy buena y Толстого. muy Но querida. к образу Анны Карениной
Давайте мы сейчас, знаете, на что посмотрим? Les Пожалуйста, на propongo ver слайд номер 2 diapositiva покажите. número 2, donde vemos Лев la Толстой, очень fotografía люблю этот de слайд. Lev Ну, это Tolstoy. он Me gusta постарше mucho немножко, чем esta когда-то, foto. да, Aquí выходил es Лев algo Толстой. mayor, unos 10 Но дело años не в этом. Посмотрите на mayor этот взгляд. que Вот la época Толстой cuando él такой взгляд, escribió Anna который Karenina. как Aquí бы destaca su mirada, esta смачный, mirada muy аккуратным, он не de бравирует, él, muy а propia он de él. во что-то La cámara вглядывается, captó что-то вдумывается. Такой взгляд, который esta mirada пронзает que просто, atraviesa пронзает. al Вот это espectador. и есть истинный взгляд Esto no толстого es una художника, pose, который es пронзает así, esta mirada de сердца вот ее Толстой каких-то que драгоценных atraviesa la корней, persona, глубин. atraviesa la realidad. Третий слайд, пожалуйста, номер 3. Y también Это esta Толстой в своем fotografía de Lev кабинете в Ясной Толстой en su Поляне. Вот despacho смотрите, какой en самый необычный Ясная вид. Поляna, Вы видите? donde Это комната justamente какие-то estaba тоненькие escribiendo висят, la да, novela Ana обшарпанные Karenina. Aquí стены, podemos ver пол un доски, ambiente muy но там austero. комфортно. El suelo Ничего de не tablas de отвлекает, madera, las ничто не paredes отвлекает от desnudas, вот этого está sentado en una сосредоточенного especie de взгляда caja вглубь como un произведения, вглубь taburete bajo, характера, вглубь cubierto con событий. unas mantas. И, Vemos итак, que nada Анна le Каренина, следующий distrae слайд, de пожалуйста. la Анна acción. Каренина — это образ, который Ana Karenina волнует на es una протяжении просто imagen, какой un бы книгу ни personaje кинематограф не que показывал remueve Анны Карениной, las к настоящему времени conciencias было 30 humanas, las mentes адаптаций. humanas. Hasta 30. el día de hoy había Одна 30 из первых, adaptaciones дайте нам слайд, de la пожалуйста. novela en el cinema. Una de Ну, las одна из primeras первых была с fue, Гретой Гарбо. una de las primeras, Смотрите, вот Ana этот Karenina, театр Карениной в fue Кубанке. Greta В Garbo. Кубанке, ух, отлично просто, элегантная La película es de año архитектура. И первый 35. раз Грета Гарбо Y la primera vez сыграла Greta Garbo Каренину в interpreta en el 27 году. Так 1927 что вы a понимаете, Ana это Karenina todavía будоражило en una и película de cine и mudo. режиссеров, и продюсеров, и актрису. И Анна Каренина на экране Y это был беспроигрышный вариант, representar чтобы o зрители пришли и купили pasar билет. la Слайд película шестой, пожалуйста. a Ana Karenina siempre tenía éxito. Слайд шестой, La девятый, gente девятый, estaba dispuesta a venir y девятый. pagar Вот опять Грета por la Гарбо, entrada. Анна Aquí Каренина, volvemos a да? ver a А Greta вот Garbo como десятый — Ana Karenina. это уже Y en la фальсификация diapositiva наших número дней. 10 Это tenemos una фильм «Анна película Каренина. rusa История reciente. Вронского», Шахназарова. Es una Это historia de с Vronsky. Anna Karenina. Елизаветой Aquí Боярской, está да, в главной Anna роли. Karenina, es Но Елизавета это самая неудачная роль, Боярская. которая была, потому что ни Княжной, ни Рюриковича Черней, Y Боярская hay que прекрасная decir que актриса, но Боярская, простого Елизавета Боярская es режиссера una buena она actriz, pero el просто tratamiento никакого del отношения director не es имеет absolutamente вообще к desastroso y роману creo que no Толстого tiene и к nada que образу ver этой con женщины, la потому что novela здесь она de, буквально, здесь она груба, de Lev жестоко, Tolstoy. ну не груба, El извините, personaje самый es жесткий. muy Сказать vulgar, очень сложно, но именно algo такой. vasto. No Дальше, entiendo por пожалуйста, слайды qué, нам desde mi покажите. punto de Давайте vista, es la adaptación седьмой слайд. menos acertada. А это Вивьен Aquí Ли vemos в роли a Анны Vivien Leigh Карениной. interpretando a Ana Очень Karenina. Es una интересная adaptación экранизация, muy интересный interesante. риск. Свой Aquí свои Vivien трассовки Leigh дает. da Это su хрупкая красота. Хрупкая visión de Ana красота. Karenina, И у esta нас belleza frágil. 13-й, пожалуйста, покажите слайд. Вот видите, Aquí красотка в vemos черном платье с a Ana серебряными Karenina бантами. А interpretada por теперь Vivien Leigh, хорошо бы vestida посмотреть con el слайд famoso номер vestido negro en el 12. baile, donde aquí vemos Татьяна a Друбич Tatiana в Drubeach. роли Анны Карениной. Может быть, не самая Seguramente no удачная es la экранизация adaptación Соловьева, но там совершенно потрясающая Анна más Каренина с acertada Мережковским. de Потрясающая Соловьев, pero морализация. aquí podemos ver una interpretación А, absolutamente brillante de Oleg Yankovsky, Постановка Анны una de las Карениной, últimas ну, которая нас interpretaciones de este actor en el становится, cinema. в общем, кого-то
пленила, кого-то заинтересовала, которую кого-то увлекла, но не оставила равнодушным. Именно Ah, с Кирой otra Найтли. adaptación es И, la на мой взгляд, ну, скажем так, adaptación на мой взгляд, Кира de Найтли самая Keira Knightley, точное воплощение que замысла es una создателя película по que era характеру muy и натуры polémica, этой женщины. Потому что и на pero 16 yo кадрах considero que именно Keira Knightley здесь interpretó режиссеру ей más удалось que mejor передать que вот nadie это вот состояние a Anna Karenina, ожидания, страсти и porque el director восхваления страсти, которое свойственно Анне Карениной. supo Вот. enseñar este estado И de quietud, поэтому, возможно, de для меня это самый esperanza, дорогой de образ Анны в la кино. Но мы сейчас felicidad не занимаемся que es tan кинокритикой, а мы característico para говорим о Anna том, Karenina. Pero почему vamos a hablar de такое otra cosa. ¿Por внимание qué к Анне? a Это Anna загадка Karenina женщины, atrae собственно говоря, tanto что la происходит. atención, atrae tanto Почему она las делает miradas? такой ¿Por сокрушительный qué шаг? ella Анна человек, fracasa да, она tanto? человек страстей, в чем Sí, скрыто. Ana es Она эти страсти долго de сдерживала. una Она persona в 17 apasionada. лет Ella вышла замуж controlaba за durante muchos años sus там, pasiones. 19 Ella se casa a la вышла edad de замуж, 18 конечно, años тетушка ее porque su посватала, tía вышла замуж am, совершенно la невинно за empuja a человека, casarse Александрович con Каренина, который ее не любил, но Karenin. который был типичным Karenin no la чиновником. quiere, При этом эта женщина pero дает, es un buen мы с вами partido, говорили, она княжна Рюрикова, le da la но estabilidad он y не имеет confianza, никаких, como habíamos ни родовитости, dicho. совершенно такое какое-то захудалое дворянство совершенно. Он не богат, но он прекрасный чиновник, Como который habíamos делает dicho, Ana чиновничью Karenina es карьеру. И princesa поэтому он как бы de la беззащитен, но, в familia de общем-то, это los незамечательно. Yurikovich. Но он женится на этой девушке молоденькой. Он Pero порядочный человек. Он навещал ее тетушку, no tiene которого mucho его знакомая, dinero. а ему, видимо, Y интересно с ней проводить Karenin время. se А девушка casa con быстро сообразила, esta и joven chica родственник очень porque порядочный. И Karenin как бы, es ну вот, вы же amigo приезжаете, а здесь de девушка на выданье. Если вы не сделаете предложение, вы ее скомпрометируете. de la tía Предложение. de Ana. И человек, он Y добрый, la tía es познакомились в muy поездке. espabilada y И, собственно mantuvo говоря, вот a так заключается этот Karenin брак. diciendo que nos Брак visita muy a без menudo. En nuestra casa hay una chica но как бы en la по edad de границе договоренности. casarse y pueden Она haber слушает rumores. тетушку, Entonces, потому что она como una молода, она persona неопытная леди, honesta, и, usted tiene que видимо, она casarse без con ella воспитания, para no или воспитание am, просто очень маленькое, perjudicar su а reputación. Y естественно, Karenin чиновник le propone el практичный matrimonio. человек. Ana es По muy тем joven, временам muy замечательный брак. inexperta Замечательный брак y для девушки además небогатой. no, su familia no tiene И mucho вот dinero. 8 лет Анна Y Каренина este es un живет, matrimonio muy 10 лет там. ventajoso para ella. Она Y живет Y в Ana этом se casa браке con Karenin, спокойно, vive con в él браке, durante который 8 совершенно не años, затрагивает ее чувства, viven но в браке, в котором con, она рожает сына, vive con su и вот marido. эту всю свою страсть, Tienen un а hijo, натура pero она durante страстная, todo она este обращает tiempo на своего ella сына no слезы. expresa Все sus сконцентрировано pasiones. на нем. Она его Ah, страстная ella любит. no quiere, И no она его ama a su страстно marido, любит. И своей aunque es жизни una без buena него не persona, pero no представляет. le llama apasionadamente. Y И это todos sus страстная страсть. sentimientos Она ella материнская, но она volca en страстная. vuelca en su Когда Анна hijo. встречает Todas estas Вронского, pasiones, а, pasiones sexuales que no ha podido это satisfacer, то, se что transforman en называется, una русские pasión назвала maternal por su да, hijo. Y Солнцев, aquí да, ella называл encuentra a Vronsky, это то, что поражает как молния. Точно так же, как igual que en la Булгаков novela de описывает «Любовь и Bulgakov, Маргариту». «Любовь и Маргариту» Maestro просто y человек ожила, Margarita, как cuando dice que убийца. el amor Это saltó страсть убийцы. ah, Это desde la действительно любовь с esquina. первого Y взгляда. aquí también Но вспыхивает от ella нее se enamora Вронский, a молодой primera vista. мужчина, да, полный сил и так далее. Но вспыхивает эта женщина, Y которая, esta не mujer, осознавая того, истомилась sin darse cuenta,
está muy Стремилась faltada del поклясться, amor, как está так muy выразиться, cansada естествована de ее esperar натура. el amor. А дальше почему происходит этот ¿Y брак? por qué Потому pasa что después Анна сосредотачивает todo lo que всю le свою pasa a Ana? смысл Porque своей ella жизни на острие этой страсти. concentra toda su vida И здесь, en la punta понимаете, de можно, esta pasión конечно, так как упрекали там y Толстого, да и se сам puede, Толстой, он писал Анну Каренину, раздражался и даже как-то бросил, надоела она мне хуже горькой редьки и так далее. Но его несло просто. Вроде se бы puede decir женщина, cualquier которая cosa sobre el personaje. совершенно Incluso не el mismo противополе Tolstoy Толстого. estaba Но diciendo вообще que это me антипод estoy его hartando идеалу de ella. женщины. Ella Его no идеал женщины — representaba это para Наташа nada el Ростова ideal из финала de la «Войны и мира», mujer de Tolstoy, женщина-штампа, porque para él рожающая детей от ideal ее de мужа la одного mujer и es других, Natasha и Rostova al никаких final de интересов, la кроме этих детей, am, мужа не имеет. Guerra y Это Paz. то, во Es что, una собственно говоря, mujer превратился ее жену, hembra que está хотя pariendo нагрузил ее hijos так, para как, su естественно, Пьер Безухов никогда бы не marido. нагрузил бедную Y Наташу Толстой Ростову, la потому что sobrecarga de Наташу tal Ростову, manera en потому su что, final de su novela, потому что como el Софья mismo Андреевна Pierre вместо Безухов, того, marido чтобы de родить сына Natasha, 12 раз, no le и hubiese, не все ah, дети выжили, no как вы знаете, hubiese cargado она tanto sobre los вела все hombros de хозяйство. В Ясной Поляне вся Natasha. держалась на ней. Она Es вела como все хозяйство. algo Она сама шила и parecido штопала белье и одежду el для personaje de брата. Natasha И Толстой Rostova считал, a что la это правильно. esposa И de тогда Lev еще, Tolstoy, я que не знаю, estaba когда gestionando находило время, toda la economía она de la правила finca, и criaba выписывала hijos, свой счет. cosía ropa para los niños Поэтому, y también конечно, pasaba a это его limpio идеал. los manuscritos Мучил он ее de Lev неверно. Tolstoy. Но, как говорится, кого люблю, того Y люблю, как называется. Tolstoy Он был ей очень no верным, se любезным, хотя portaba он и хотел быть неверным, muy и всегда bien против con его ella, принципов. Но а, Анна pero другая. Ana es una Это mujer другая totalmente женщина. distinta. Она Ella никогда не nunca будет será похожа una на hembra. Наташу. Но Pero ¿cuál es el проблема problema в de том, Ana? что она полностью El problema перенесла свою consiste en жизнь que ella в ha жертву мужчине. sacrificado toda su Болтает vida этой por un страсти. hombre. И Ella ha никаких puesto других toda su интересов у нее vida нету. en el altar И себя de в esta этой страсти relación она y совершенно ella se потеряла из виду. perdió en Она esta заблудилась pasión. в своей Ella любви. se perdió en el Она в bosque de ней sus заблудилась. emociones y И она no выхода никакого ve из этого ninguna не salida видит, из этой страсти, которая de esta превратилась в pasión que se болезнь, в convirtió en una безрассудство. enfermedad Никакого y другого ella no ve выхода ninguna нет. otra salida que acabar con su vida. То есть любовь как бы El предает amor Анну. traiciona Ведь не a скажешь, la что mujer, Вронский ее a совершенно не Ana. любил. Нет. No se Но он puede decir просто que был Bronsky la había вынужден. traicionado, Их am, отношения pero там не просто теряли остроту, она просто не él будет помнить tiene ревности otros за этим чувством. intereses Потом она морфинистка. Она y начинает как Ana, бы подбадривать себя Ana морфином. también le ponen las cosas muy difícil Это, con конечно, sus тот celos, комплекс, который не может не привести con к sus тому, что человек, constantes который любит, хочет все время куда-то отъехать. reproches. И вот у нас другая семья. И вот у нас Y другой кукольный дом. Почему я говорю, pasamos что это a otra кукольный дом? casa de Да muñecas. потому ¿Por qué что digo la casa de muñecas? и в доме Porque Алексея en la Александровича casa de Анна Alexei вовсе не была куколка Alexandrovich красивая. Ее Karenin, этот дом украшал, Ana vivía который этот брак украшал, como una muñeca bonita но которая была в этом доме как que бы le daba продолжением esplendor a la мужа. casa, pero era como un А anexo потом a уже su marido y приложение. luego a su hijo. И Y в en отношениях с relaciones con Вронским Bronsky, ella no она se podía увидела imaginar a другой otro
его escenario отношений de relaciones с entre hombre y человеческой парой. mujer como pareja. А, И вот у Y нас aquí Ипсен, vemos a кукольный дом. Генрих Ну, что такое Генрих Ibsen, Ипсен? La Давайте casa будем de разбираться. muñecos. Опустите, пожалуйста. Vamos a Вот ver la давайте diapositiva. 18 слайд, пожалуйста. Генрих Ипсен — Henrik это как раз Ibsen, время esta es una написания fotografía «Генриха de Ипсена», la да, época cuando él 1828. escribió La casa de Генрих muñecas. Ипсен не просто Es un знаменитый норвежский escritor, no писатель. solamente un Генрих escritor Ипсен famoso был en в Noruega, конце sino 19 и в начале eh, 20 el века final del siglo тем художником, XIX, inicios del который siglo XX, определил él не se только convirtió en un дальнейшее escritor, развитие en un artista драматургии, скажем, que но determinó он el произвел desarrollo de la колоссальный dramaturgia взрыв в am, художественном europea и даже y в политическом él hizo una мировоззрении. auténtica revolución. Генрих Ипсен — родоначальник так называемой Él аналитической es el драмы. padre del drama Аналитическая драма — это analítico. когда ¿Qué событие, significa главное esto? событие какое-то, Es cuando последствия existe un которого мы hecho уже сейчас будем principal видеть на сцене, que había произошло давно. ocurrido hace Оно tiempo. произошло за Está fuera пределами del пьесы. marco И temporal то, de что la pieza. происходит на наших Y глазах, lo que está это pasando delante de последствия nuestros и ojos son las осознание этих consecuencias последствий de персонажа, este hecho того, ocurrido что hace было tiempo. давно. Y То есть, si el если mismo даже сам personaje персонаж no очень reflexiona рефлексирует, mucho то sobre el мы tema, вместе с драматургом nosotros, рефлексируем по junto con el этому поводу, dramaturgo, sí que анализируем reflexionamos, ситуацию. sí que То есть analizamos lo que Ипсен, está pasando. он разбудил не Henrik только Ibsen чувства había своих despertado no зрителей, solamente el читателей, sentimiento de sus но и их espectadores soñadores, sino способность también su capacidad к de анализу análisis того, что de происходит на lo que está сцене, того, что pasando en el происходит escenario, в en la obra, произведении литературном, y и lo que está того, pasando что en la происходит в vida жизни, и misma того, что y lo происходит que в está твоей pasando en собственной tu жизни. propia vida. То есть Él он дает какие-то более четкие. Если у da Толстого una колоссально especie de запутанный, это rosario, уже вот финал, porque например, si en la Анна-Каренина, obra de это Lev когда Tolstoy, Анна едет, hacia el когда final, Анна cuando едет, Ana, сейчас мне телефон мешает, это когда Анна едет на станцию, эту жуткую cuando Ana трамвайка, которая сейчас va a la железнодорожная, estación de и вот ferrocarril ее поток y сознания, просто прусский sus перестроенный reflexiones es поток como сознания, un, понимаете? И вот una в этом corriente de тонет как бы conciencia y все это es произведение auténtico в Proust. анализе, Es в un психоанализе, Freud, es самоанализе, да, psicoanálisis таком, и очень muy, чувственном, но очень чувственном. muy А sentido, у Ипсена больше pero рациональный. Ibsen es más Он же все-таки racional, норвежец. es lógico, es Это noruego, западная es una культура. cultura Более того, это occidental. культура Además, él es протестантская, representante протестантизма. de cultura И protestante. реально, Y и реально просто realmente не э, совершенно другой tiene склад un характера carácter как самого muy Ипсена, так diferente, и его tanto персонажей. Ibsen mismo como Теперь sus давайте personajes. мы Y ahora как бы vamos a ver посмотрим, что у нас... Пожалуйста, вверх поднимите линейку слайдов un poco más еще arriba. выше, еще выше, пожалуйста. Так, спасибо Aquí большое. vemos Теперь четвертый esta слайд, пожалуйста, diapositiva número покажите нам. 4, donde Вот vemos Генриха Henrik Ипсена, Ibsen, это портрет muy buen очень retrato de él. хороший. Видите, Podéis ver какой qué это tipo de человек? persona es. Что Fijados за también en взгляд? su mirada, Но не такой, как pero вот на no es la этой misma mirada que фотографии. Tolstoy. У Толстого взгляд Tolstoy tiene una пророка, mirada de profeta, у Ипсена взгляд mientras que ученого. Ibsen tiene una mirada de А у Ипсена científico. взгляд ученого. Es una mirada Профессорский, но penetrante, pero взгляд es una ученого. mirada de un científico. Пятый слайд покажите нам.
5 слайд покажите нам, пожалуйста. Да, вот, Aquí vemos пожалуйста. una А это foto. фотография. Вот схватили. También Вот el схватил fotógrafo фотограф. ha Вы plasmado посмотрите. Почти толстовский esta, снимок. esta Вот entrada у Ибсена есть casi de это Tolstoy. сочетание. Y Понимаете? Ibsen Страстей tiene esta и combinación рацио. de pasión y racionalidad. А, При этом Y al очень mismo tiempo, многие режиссеры, muchos особенно в directores, нашей sobre todo стране, en да, Rusia, они, да не pero no только, они solamente, терпели крах ah, ставя habían пьесы в fracasado кино, потому что казалось, что adaptando все las очень obras рационально, de а вот Ibsen, эту страсть, porque которая les там заложена, parecía que совершенно todo не es muy учитывали, и вы racional, не pero no чувствовали. А без этой no страсти sabían Ибсен не captar мог la написать pasión кино. que está en cada una de Потому sus что piezas. все то, о чем он Y писал, мы сейчас sin не будем pasión, анализировать его Ibsen творчество, да, no но только existe, кукольный дом. Но все то, porque о чем он todo писал, sobre que это escribía было Ibsen не только неподвижно, no это era очень indiferente его para él, задевало. sino И que le он очень хотел molestaba в этом muchísimo, le разобраться, interesaba потому muchísimo y él что quería такое история кукольного aprender, que дома? quería Объясните, entender lo que está пожалуйста, pasando. теперь нам еще раз. Entonces, ¿cuál es la historia de Слайды, la я, casa нет, de нет, muñecas? наоборот. Наоборот, я хочу вниз спуститься, да, что еще, чтобы я видела. Все, пожалуйста, спасибо. Эм, м, Что такое, ¿Qué что es lo que está происходит в pasando en Ливерпуле? Casa de Muñecas? Итак, второй по En la величине город segunda ciudad Норвегии, ну, будем думать, de что это Noruega, Берген, pensamos que es Bergen, значит, он es una очень ciudad солидный город, история, con очень mucha солидный город, historia, с es историей, antigua да, capital de город, Noruega, который, es una в ciudad котором donde живет семья vive Кельмеров. la Они еще familia молодые люди, de ей там Kelmer. 30 лет, Ellos а todavía ему, son наверное, 20 jóvenes. максимум. Ella tiene И 30 y Нора algo, и Хельмер, y él no más de 40. Нора и Y Хельмер estamos viendo a Nora y Hilmer. поженились они, да, какие ¿A qué взаимоотношения в этой relaciones семье? Ну, tenían руководит всем, ellos? конечно, Evidentemente, el мужчина. hombre Он dirige адвокат, todo. очень Es порядочный, с abogado, хорошей muy репутацией. И вот мы в reconocido. сочельник попадаем к ним в дом, Y la накануне Nochebuena его уже назначили am, директором банка. entramos en su casa Они и до этого ah, бедствовали, cuando но жили, конечно, скромно él достаточно. А acaba de теперь ser можно nombrado будет расслабиться. director Мужчина. del banco. Женаты они 8 лет, у них трое Hasta ahora стареньких ellos детей, llevaban два una vida младшие digna, pero a ребенка. partir de este nombramiento ya В se общем, puede дом trabajar. полная чаша, La она pareja tiene прелестна, она певуча, tres niños. она очень La игрива, esposa он ее es un называет только encanto, Белочка, только él Жаворонок, la llama Птичка, mi и она pájaro очень cantor охотно o mi откликается на ardillita, все эти прозвища pajarito, ласковые. y ella Она responde con alegría a абсолютно todos как estos бы apodos. беспомощна во многих Nora практических es вещах. Она даже un poco мастарадор костюм. inútil Я en не знаю, cosas что мне должен prácticas. посоветовать. Ella no Я не sabe знаю, что мне танцевать. Ты мне дай. ah, Я qué без твоих советов vestido, qué ничего не disfraz могу. escoger Она мотовка. para Она el мотовка, carnaval. потому что она очень También быстро ella es una денежка. И он derrochadora porque называет le моя gusta мотовка. mucho Ну что ты, gastar что ты, я же dinero. покупаю все, значит, уцененное, всегда Y le дорогое dice, no, no te и preocupes, так yo далее, и compro так далее. siempre Но приезжает cosas подруга, en rebajas, приезжает его etcétera. подруга, Y которая am, отличница по la misma информатике, noche viene a и которые visitarla не su виделись 10 лет. amiga, que habían estudiado Она juntos y безусловная no se habían visto durante запахлая, 10 años. Dora измученная. no Она в reconoce a свое su время вышла замуж amiga за porque está состоятельного muy человека, pálida, muy для desmejorada. которого Ella hace вырастить двух детей, которые 10 одинакового años se роста, había и casado свою мать con un больную, hombre и выходить, и он económicamente умер muy через 2 года, ничего ей не осталось. estable, pero no Они era выросли, встали querido. на ноги, мать Y умерла,
la amiga Fruline se casa con este hombre solamente para ayudar a su madre que estaba enferma y para ayudar a criar a dos hermanos pequeños. Y después de la muerte de su marido y su madre, los hermanos ya habían crecido y su amiga Line ah, gana la vida como puede y ha venido a visitar a Nora para que su marido le ayude a encontrar И она не может, un ее мама puesto. распирает. И она не может ей No hay que сказать, olvidar que то как она живет. И Line сами es la видят, как он mejor с ней обращается. Девочка, не делай. amiga Миндальные de пирожные, Nora испортишь y зубки. Ни в коем случае нельзя. А она по-тихому ella так tiene любуется muchas ganas печеньем, de да, и explicarle a su поцелуйчиками. mejor amiga, На amiga самом деле su птичка с vida, динозаврами. porque Птичка с динозаврами. su marido le Все вот dice, эти no случаи comas с galletas твоим de almendra, обожаемым мужем. porque te vas a Она estropear los играет, dientes. ломает Y комедию, ahora dice что que no, он no, no, querido, главный pero mientras в доме tanto, и rулит всем. ah, А на самом cuando деле, él no la когда mira, они еще только поженились, este, она сразу como забеременела. Но estas он galletas. надорвался на работе Vemos и que говорил este четко. pajarito no es tan Врачи сказали, inocente. что если его Am, отвезти в Италию, Nora то он умрет. tiene Болезнь un будет очень secreto que progresивной. está Как escondiendo. отвезти в Италию? Эта болезнь не лечится, там нужно Hace unos наркотики. años su marido se Там puso еще в том enfermo de городке, из tuberculosis которого y Нора, el с médico маленького dice que se puede городка, morir где ее si отец был no негациантом, cambian de и где отец к тому clima времени y смертельно tiene заболел и que умирал. curarse en un clima А cálido. как Торвальд с ними познакомился? У отца была, у отца была, у отца была растрата какая-то. И прислали чиновника, и прислали чиновника. Sí, les pido Извините, disculpas пожалуйста, por el мне perro, звонят. que vamos a solucionar el problema. И он, Disculpad. извините, пожалуйста, и он прислали чиновника, именно Торвальда, молодого чиновника, ревизора. Он влюбился в эту девушку, и он, собственно говоря, дал хороший отзыв на дело его отца, хотя там было много сомнительного. Таким образом, он спас его отца от позора, и ее тоже, и женился на ней. И вот сейчас отец умирает, а что делать, если Entonces взять деньги? hubo un problema Женщина бесправна, con, женщина не может без согласия мужа con или el отца padre взять в долг. de Nora Женщина даже в права наследства не cuando может él вступать сама, está a punto если de она morir. замужем. ah, y ella quiere pedirle dinero Надо a su спасать семью. padre, pero su А padre está муж muy очень mal, принципиален. se está Муж muriendo. очень Ella принципиален, necesita и este он dinero para никогда ни salvar a копейки ни su у кого marido никогда de не su terrible отнимал и не enfermedad. возьмет. Она обращается к Nora сверху, no puede, он ей помогает No достать эту puede сумму, но надо подписать conseguir вексель. préstamo Вексель ни муж не будет porque подписывать, era una mujer. ни отец Y не может entonces подписать, ella потому что он encuentra умирает, un она не может usurero прийти que к le нему и puede сказать, prestar у dinero, меня и муж pero умирает tiene que тоже. firmar, И она сама подписывает этот вексель. tiene que Вексель firmar проходит, eh, вексель проходит, esta она letra de получает эти cambio деньги, и вот y теперь, ella и вот теперь
toca la на firma de su протяжении padre всех этих y 8 лет obtiene dinero que она salvan a правдами su и marido. неправдами Y durante estos дает 8 años, эти Nora деньги. intenta Как? devolver Она же este dinero работающая como женщина. puede. ¿Cómo puede devolver este dinero si Теперь no trabaja? она плывет мотовкой, Entonces, она экономит каждую копейку. recuerdan que Она не habíamos покупает себе dicho que нарядов. Nora era Вдумайтесь, derrochadora. она перешивает свои Pero en старые платья, realidad она no es рукастая, así. Ella no она gasta, рукастая, ella она со ahorra вкусом. todo lo Она que puede. перешивает Ella свои no старые платья compra так, vestidos что будто nuevos, это новое sino платье для está нее. И transformando так далее, и так далее. vestidos antiguos, Она дает ah, работу. pero tiene Значит, muy где-то buenas manos y есть люди, hace которые vestidos дают muy ей bien, que какие-то parecen nuevos. бумаги, También coge и таким образом, trabajos, но как она их сможет переписывать? Она tiene запирается в trabajos para своей комнате, pasar a и как бы limpio она unos делает papeles, игрушки на елку. y А para потом hacer эта este бабушка trabajo прибежала, и все же из бумаги se cierra en su нарисовала. habitación y И ее ничего aparentemente даже нельзя было из ее работы повесить на está стену. Она haciendo переписывала. Если мы помните este фильм trabajo «Идиота» a Достоевского, escondidas y помните, después чем как inventa бы alguna excusa похищалась diciendo que ha его venido часть el мысли, gato y удержала había измещена тем, что destrozado он todo, великолепный у него почерк ah, был каллиграфический. И todo тогда su это trabajo y no очень, tenemos nada очень que ценилось poner и очень en уважалось. el árbol de Значит, Navidad. Нора зарабатывает. Nora Она все tenía muy время buena letra работает. y en И она esta все время época los скрывает trabajadores que свою натуру от escribían своего мужа. a limpio Потому что это даже unos он не может trabajos признаться мужу. Как? estaban Она muy признается, bien что она pagados. без его ведома взяла эти деньги. Вот ей надо их Y отдать, и все. И тут является Nora дочь trabaja todo durante todo бабушки este periodo и de просто. tiempo. И говорит, а муж Y уволил ее. así Он работал está великолепно. viviendo Nora Уволил intentando его. a escondidas И он pagar ей говорит, esta что вы докажете deuda. своего мужу, что Y вы мне взяли de взятку, repente иначе я предъявлю этот вексель. Она говорит, я aquí уже все отдавала, мне aparece остался последний вексель. la Он говорит, persona, посмотрите на дату, которую вы мне поставили в aparece векселе. la persona А que le это había было на ayudado 3 дня a obtener позже dinero, даты смерти ее отца. Она y él просто trabajaba en el механически banco, en поставила el эту mismo дату, banco когда donde навязывали. ahora el marido de Nora es director. Y И marido вот de она Nora despide оказывается вот в этом положении. a este hombre, este Но trabajador, не буду вам por рассказывать все motivos содержание. de Если moralidad, посмотрите фильм que hay 80-го una года, вы увидите historia это сполна, очень хорошо. Но relacionada эта женщина все ah, время дает con esta persona, другая женщина, да? este Она Krogstad, скрывает свою силу, потому что обществу y такие женщины am, абсолютно чужды. Это нарушение нравственных законов, pide, которые él были, pide a все Nora просто потому, que le что ayude a юридически conservar su она puesto, совершила porque si позор, no va a hacer нравственный она público lo обман que había своего мужа, да, hecho, она за его спиной además de так далее, falsificar так la далее. firma de su padre, la fecha Вот que está когда en, esta, все это en открывается, este papel, es она все 3 время говорит días о том, después что она все это делает ради человека, de la muerte который del padre. постоянно говорил ей, что он ее рыцарь, что его мечта, чтобы с ней случилось какое-то горе, а он бы ее спас. И она думала, что он Y para когда Nora это знает, representa un то он gran поступит problema, вперед, как раз этой pero ella дознаватель. no quiere decepcionar a su Она здесь marido. ни при чем, чтобы ее спасти. Тогда она решает Y cuando покончить с собой finalmente окончательно. Покончить с ella собой. incluso se Только está planteando одна окончательно, если Анна Каренина de кончает с собой, потому suicidarse что para no она manchar la думает reputación больше de себя, su чем о marido, муже, чем igual о que маме, Anna Karenina. то Нора Y si здесь, Anna она Karenina хочет покончить с se собой, suicida, чтобы не acaba дать con su своему, vida. чтобы не дать своему мужу Y aquí уродить vemos a Nora que ребенка в está этой жизни. dispuesta a acabar con su vida para no Как только муж умрет, perjudicar la reputación пожалуйста, de su не marido, оскорбление. Какое porque ella lo оскорбление? está Он ей defendiendo говорит, что pensando она там que él es просто un noble мошенница, caballero.
y finalmente este никому secreto ничего не sale a la скажет. luz. Y cuando el Естественно, marido de Nora он conoce la он verdad, останется en жить lugar спокойно, но de если он будет знать, defenderla а y просто, то детей decir он не que ella lo сможет había учить, hecho para потому что они salvarle la vida номинально de для общества. una grave Вот так она бросит enfermedad, и жена. Она de бросит и repente мать своим este детям, caballero потому что она испортит dice que испорченная ella es семья. indigna, que es И вот это все, mentirosa, а потом он y шантажирует dice que tienen que этих divorciarse y обвиняет separarla против них. И de он присылает ей это письмо, и sus письмо, что его не hijos. будет больше. Nora está Представляете? absolutamente И снова что destrozada. происходит? Ah, Он ее снова любит. Ой, да это все, да забудь, мы будем жить как прежде, да de все будет repente, por прекрасно, cambio de да ты моя девочка. circunstancias, Но она любит эту am, девочку. И вот тут Krogstad, финал que пьесы le está haciendo настроен chantaje просто a изворотливо. Nora, Да не только в этом am, мире. Потому что все decide пойдет как в a мелодраме. Все perdonarle будет как в мелодраме. Там la, герой, esta, героиня, злодей, este ля-ля-ля-ля-ля-ля. fraude y И теперь, вот devuelve, теперь должен быть финал. Все am, хорошо. devuelve Все el хорошо. papel que había firmado И тут она говорит Nora мужу. y lo destruyen. Y Знаешь, entonces говорит Торвальд, el вот сейчас marido, мы de сядем repente, и el marido de поговорим. Nora cambia de Вообще opinión даже не y слышно, dice, говорит, no pasa nada, поговорим. qué bien, que todo se ha О чем говорить? resuelto. Y otra vez dice que es И su она ему pajarito говорит, y quiere que vuelvan a vivir знаешь, juntos. Y Nora le dice, дело в no, том, mi querido Torvald, что ты играл со мной как vamos a куклой, sentarnos y vamos a папа hablar. играл со мной как с Esto куклой, lo я nunca со he своими visto детьми hasta ahora. играла как с куклами. Y él le Но я dice никогда не que yo думала, hasta что ahora era спасти от tu смерти muñeca своего мужа или esposa, igual que en casa de спасти mi от padre yo era una muñeca hija. расстройства умирающего отца. Y Это преступление. yo estaba haciendo Я todo por el совершала все amor. ради любви. Он говорит, но Y такого закона de нет. Она говорит, ну это repente очень плохие законы. resulta que todo lo que he hecho para Ты salvar ничего не понимаешь в a этом. Она ti, говорит, ну que что estabas ты ждешь, enfermo, что я от тебя ухожу? Ты resulta que должен был esto es разобраться. В un общем-то, говорю crimen. я, Y yo lo había hecho дальше todo por amor. она Y Torvald dice, pero говорит no ему о том, existe что она должна уйти, leyes оставить así. его, оставить детей, Y le оставить dice, дом, entonces оставить las дом, leyes están что equivocadas. она должна Y жить Nora сама, decide abandonar своим a su трудом, marido, не decide разбираться abandonar la casa, в жизни, decide ничего не abandonar a знает. sus Вот hijos как, а y религия, ganar она la говорит, что vida. такое религия? Ну, говорил пастор, он что-то говорил, это было его мнение, но это не Y было el мое мнение, marido я должна была соглашаться. dice, pero ¿cómo Это puedes не было hacer мнение esto? вообще. Ah, ¿qué, qué, Это был qué dice скандал. la И она religión уходит sobre esto? из Dice, ¿qué дома. dice la religión? Yo había Она oído говорит, а lo que детей dice el pastor, вырастет era su няня, которая opinión, no la mía. она Y рассказывает пастору. finalmente Няня, decide которая ее abandonar вырастила, она лучше меня справляется. Я же действительно плохая. la casa. Чему я их могу Y esto научить, era если un она ничего не escándalo знает? en su época. Y И она Nora уходит. Хочу abandona la сказать, casa, что abandona a los Ипсон, hijos. когда написал эту пьесу, Cuando то в Ibsen финале escribió Нора не esta уходила. obra, hay que Все-таки decir que она Nora finalmente no había уходила dejado la в дом familia, детей, смотрела на sino que встречу volvía, и entraba оставалась. en la habitación de los Его niños, жена, да, estaba мать mirando a Сюзанна sus говорит, hijos durmiendo y decidía quedarse. Сюзанна, его Pero жена su ему mujer сказала, что если le она dijo, не уйдет, si то Nora no дочь моя, abandona a su о, marido, какая была женщина, потому me что iré она yo de должна casa. уйти. Иначе это все Porque бессмыслица si просто. ella no Вот если abandona a она su уйдет, marido, esto será тогда это un будет ради absurdo, todo lo que habías escrito. В общем, Y ссоры были очень бурные, потому что оба podemos были ver qué люди temperamento либеральные. tenía la esposa de Ibsen. Но Han он discutido
mucho, porque Соглашусь, todos dos tenían этот феномен mucho сложно temperamento, pero театрализовать. finalmente Ibsen Я aceptó вам la скажу, что sugerencia буря, de su которая mujer поднялась, y это было finalmente проще. esta obra Конечно, fue publicada. нельзя No сейчас se puede передать словами. describir con Ну, palabras el может быть, escándalo вот que когда provocó в la России вышло publicación de «Мастер и esta obra. Маргарита» и A, Локшина, и a lo был mejor es ажиотаж, comparable показывала фильмы, ah, полные con кинотеатры, люди la спорили друг с publicación de El другом, Maestro что y это Margarita en катастрофа. Rusia y la Но, уверяю adaptación вас, что даже cinematográfica лучше, чем тогда. de esta obra, pero Правда, les меньше aseguro гораздо было. que el revuelo era mucho Дело menor в том, что que дошло до la чего? publicación de la В Casa Америке, в de Европе, Muñecas. когда собирали гостей, Llegaron это такое a застольное los мероприятие, extremos то que около cuando приборов se ставилась специальная reunían карточка, amigos на para которой una было написано «Просьба о кукольном ah, дополнить не ah, cuando se дискутировать», reunían unos потому что amigos en иначе la mesa, превращалось había в скандал и ссору. una tarjeta que decía, por favor, Вот no когда впервые в está Германию permitido поехали, discutir тогда же sobre la Константин casa de придумал из muñecas, Германии. porque si Все, он в no, Германии la оставался. velada Он жил нам без se puede границы, considerar и perdida. они-то концовку его попросили изменить, ту, которую он был, даже иначе сказали, у нас не пройдет наша цензура. И он написал E эту incluso концовку, но это было, жена не видела, как говорится. Вот. А потом le еще habían дошла pedido идея и alguna там, и vez a там, Ibsen que а потом cambiara уже только стал концовкой. el final de la obra porque decían que Скажите мне, no pasará пожалуйста, la что это censura. пьеса в поддержку Cuando движения a за Ibsen le равноправие decían que esta женщин. es una obra a Казалось бы, да. favor de la independencia Ну de и la тут, mujer, например, Бакунин сказал, что aparentemente sí. что это такое, ушла какой-то протест такой. Вот если бы было точно обозначено, что она ушла в женское Y рабочее había движение и так далее, críticos que вот decían que тогда esto это было no бы es a favor del действительно прорывно. Но feminismo, porque si hubiese Ibsen dado a entender искренне, он que совершенно не понимал, Nora чего от había него abandonado a хотят. su marido y se unió Потому a что un в movimiento юности, feminista, entonces esto sí пройдя que sería школу ah, журналистского и социального una проекта, obra a был favor del очень feminismo, способен cosas быть así de политически absurdas. активен в юности. Pero И даже ему Ibsen, во многом пришлось и francamente, извиняться, no потому что entendía просто qué es lo que были querían de él. неприятности в Норвегии у него. Но потом уже его эта проблема Más tarde, este перестала problema волновать, потому что ha отдайте это все в dejado руки de политиков. preocuparle, Когда все porque esto сгорают era un tema сами, político que no ему le интересовало interesaba другое. esta Его polémica. интересовало Lo que именно le interesaba a общечеловеческое Ibsen es содержание el этой contenido истории. humanístico До какой степени вообще человек de может esta идти на historia, hasta qué компромиссы punto una со своей persona puede сущностью, continuar, llegar ибо в a другой пьесе compromisos con Пергюн, su там есть naturaleza. персонаж En Пугачи, otra который su говорит, obra, что Per Gynt, ты надо personaje быть знать, dice que каким тебя hay que Господь saber задумал, cómo какая te твоя dio жизненная Dios, задача, в en qué чем твоя consiste индивидуальность, tu в чем individualidad, потребности qué es lo que твоей quiere tu натуры. naturaleza. Вот No importa si eres неважно, hombre o мужчина mujer, ты, женщина ты, но a qué какому классу ты clase принадлежишь, perteneces, но вот этот долг pero человека esta перед самим собой, responsabilidad, esta и тот deuda долг de человека cada перед persona самим собой, con это sí и есть mismo самое es lo más главное. importante. Y А без sin этого, без осознания этого reconocer долга и su следования naturaleza y этому, sin poder своему призванию seguir жизненному, человек все равно не su будет счастлив. destino, Он не будет, он будет идти все время на дни, третий, persona пятый, десятый компромиссы, no podrá ser готовить свой feliz, siempre внутренний мир. estará buscando Да, compromisos скажем, конечно, хорошо ей было в протестантской y стране, nunca но será там feliz. разве Podríamos получается decir, так sí, claro, в, где там, в России, a под Nor- Югославией, да? Она ему отдает Nora кольцо, había ну, tenido чтобы говорить, suerte что я слышала, что viviendo en если жена уходит от
viviendo en больше una не обязательно sociedad никаких обязательств. Поэтому я отдаю тебе свое protestante. дело, а ты мне отдай Para свое. Nora era Да, suficiente, потом надо будет, ella le будут внуки и devuelve так далее. el Вы, anillo конечно, a su marido y создавая dice страшные и сложные вещи, que en nuestra sociedad, при том, cuando la женщины, которые mujer уходили от мужей как умников, ya они все были, abandona a все su marido, практически, él ya у no всех tiene знакомых ninguna там obligación. под поезд бросилась. Только одна соседка его, которая от несчастной Y любви evidentemente у no es tan Толстого две fácil родственницы, которые en бросили Rusia мужей, уехали с любовниками, и con потом la выдали moral замуж. Все было ortodoxa. в порядке. Я вам читала лекции, те, кто слышали про младшую дочку Пушкина, Наталью Александровну. Она тоже, она с тремя Pero детьми. había, Она incluso en la убежала от мужа, época, который ее избивал am, после 9 лет en la брака. sociedad Она rusa, детей отвезла в школу. había mujeres que abandonaban a Она sus уехала в Европу. maridos, Она сошлась с am, замечательным y solo человеком, Anna который Karenina немцем оказался, который ради termina нее con su сражался от vida. престола. И через 10 Pero лет había только otras она mujeres получила que развод в habían России. И 10 abandonado a лет sus она была maridos, счастлива, habían потом она encontrado otros освободилась наконец. caminos y Дитя, algunas de ellas habían никто, obtenido divorcio во-первых, 10 нужно años сделать то, después что Анна, de abandonar al она marido. себя, Pero el она не tema no слушала es себя. este, Она porque слышала только Ana голос no своей страсти, escuchaba своих страстей. a sí Она от себя misma qué es lo que отказалась. quería ir, qué quería ser, Она от porque себя Ana отказалась. solamente oía la Ей voz de важнее было su pasión. общественное признание, то, что ее подвергли остракизму. Помните, она с каким-то мазохистским чувством, она едет в оперу, Ella радуется Вронский, что он estaba там будет. Но она едет, rechazada, она же знает, fue что rechazada на нее por la полно. sociedad. Она все Y равно acordad едет. esta escena cuando ella con un sentimiento algo masoquista Вот два прекрасных va a la человека, ópera два sabiendo que la van a дома abuchear. из-за того, что каждая из женщин из него ушла. Y aquí Видите, женщина как то, что vemos a dos держит дом, mujeres а вот diferentes. как его свод, да, она уходит и Las падает этот свод. mujeres Ну, как son el понятно, soporte de la casa как y cuando una понятно. mujer abandona su casa, esta casa se derrumba. И вот эти Pero, одновременно написанных два ¿cómo de произведения diferentes в двух странах, son estas которые так casas далеко y estos находятся друг от derrumbes? друга? Estas dos Двое mujeres que писателей, están которые не separadas изолировались por друг la другом никак. distancia. Estos dos И вот появляется escritores no se психоанализ, conocían uno a и otro как бы y разные aparecen estas зрители, dos выразители, heroínas тем не менее, que они se вдруг expresan de una оказываются forma diferente, pero брошены de одной repente проблемой. están Она по-разному ah, артикулируется каждым. siguiendo Толстой, конечно, конечно, он не думает la о своей misma жертве, corriente ни о каком истинном y предназначении Анны Карениной, которой она должна evidentemente была... Толстой Он no вообще как бы, он не считает, что истинное reflexiona предназначение у какой sobre женщины el должно быть. auténtico Жена и мать. destino de la Вот mujer. что говорит Торвальд своей жене Норе. Толстой, А она ему говорит, почему Толстой нельзя no выйти за замуж? imaginaba otro Почему я могу destino научить que своих cuidar детей? la casa y parir Почему я hijos. их научу? Я ничего не Es lo знаю. que dice Nora Да и жена ему a оказалась Torvald. неправильная, потому что Dice та que yo no придумала, soy una что buena любовь esposa, no soy оправдывает. buena madre, Он говорит, porque какая yo любовь? no Что, sé забота? nada. La mujer cuida mejor Дальше a она los говорит, ну я же niños думала, что ты выйдешь que yo. вперед, чтобы меня защитить, но я бы не приняла этой жертвы. А он ей говорит, ты что думала, что я пожертвую своей Ella честью? le dice que А она говорит, тысячи женщин y yo погибли pensaba своей que честью tú, ради al меня. saber la verdad sobre este fraude, Абсолютное saldrías a mi несовпадение, defensa непонимание. y yo Но, no aceptaría но este для Ипсена sacrificio. очень важно,
это Y понимает, Torvalds le dice, pero ¿cómo puedes pensar que yo podría defenderte? что она уходит, как она говорит, я ухожу для того, чтобы учиться. Я буду Vemos работать. Да, una конечно, она найдет absoluta работу. Если работа diferencia с de ее manera de помощником, pensar, que они son вместе dos personas muy заканчивали diferentes que no университет, pueden continuar juntos. конторщицей Y la diferencia consiste en и que Dora учительницей, и abandona она a su сама их marido будут porque ella ha переписывать для того, entendido чтобы cuál расплачиваться es, с долгами. Она найдет работу себе. qué es lo que tiene que В hacer. Норвегии того времени это было, конечно, Y очень evidentemente que para Noruega непросто. de esta época era Но вот más это вот то, fácil что потом para una учителем mujer que будет. en Rusia. Тут кукольный дом, да, страсть, ради страсти все, кукольный дом. А это все те же химеры. Москву, Вишневый сад. Y después ya veremos las Или obras de Chekhov, я буду работать, и sus ничто. Ну personajes что ты, какая у тебя, ради que чего ты están будешь работать? perdidos. Unos dicen, nos vamos a Ради чего Moscú. ты будешь работать? Otras dicen que Работа тоже должна иметь vamos a смысл. trabajar. Ради чего Pero ты ¿trabajar работаешь? para qué? ¿Hacer qué? Tú tienes que saber qué tienes que hacer. Вот Y Ипсон Ibsen поднимает все эти ah, вопросы очень pone остро. todas estas Потом cuestiones он en la напишет mira de la «Судьбы», так sociedad. будет называться Después él привидение, escribirá и там будет am, ситуация otra героини, obra. которая в свое время не ушла от мужа. Ее муж был развратником, пьяницей, а для общества он был добропорядочный, замечательный человек. У них была чудесная семья. Она была Donde страдалицей в describe этой семье. И в результате родила сына. donde describe a otra mujer que no Это había Стефан abandonado напишет. a Как su бы, а marido. что бы было, если бы Нора не ушла? Но Торвальд-то не развратник и не пьяница. Он просто трус. Y Он просто добропорядочный el мещанин. personaje, el Torvald, no Он es любит свою una, жену, no es un охотница. hombre, solamente es un И он cobarde. работает ради своего Él кукольного de дома. alguna manera quiere a su mujer Этот спектакль y trabaja «Барышни», duro para очень такой mantener любопытный, по кукольному дому, su casa de он, muñecas. значит, он уже был такой, ну, как бы кукольный, но уже были трещины на стенах, Me уже было acuerdo una какое-то там obra, también потеки, да, una obra на этом sobre самом teatral ремесе. А он sobre все время говорил, как у нас la классно, casa как у нас de хорошо. И по muñecas, ходу действия спектакля дом этот все una улучшался, adaptación de улучшался. Casa de А он Muñecas все не donde se ve понимал. una У него casa все было muñecas хорошо, así так aparentemente уютно, muy так bonita, красиво. pero А estaba дальше он llena ходом de полезет еще. Это grietas y симфон. durante Но la вот здесь acción toda esta casa этот кукольный poco дом a poco se уютный, estaba у него были derrumbando. внутренние трещины в стенах. И у Анны Карениной было тоже. Y vemos То же estas самое. Но grietas тот дом, de который Nora застала o Сторвальд в la родстве, casa он изначально был imaginaria que intentaba фундаментом там. construir Anna И не Karenina con потому, что Vronsky. она ушла от Este мужа, fundamento era de arena, no podía construir а nada. потому что сама себя она Y a чувствовала pesar de haber в этих abandonado a su отношениях, marido, да, приложением к этому ella мужчине, continuaba приложением к своей страсти. sintiéndose un anexo a este nuevo hombre, un anexo a su А, pasión. Конечно, но Por мы с Анной supuesto, Карениной более el счастливы. personaje de Ana Тут Karenina es ничего не могу mucho сказать, más я совершенно не историк последней complicado, инстанции, там много всего. Но вот суть такая, почему мне pero ¿por захотелось qué сравнить me han эти две venido женщины, ganas de comparar которые estas одновременно dos родились mujeres que двух habían великих nacido prácticamente художников, al mismo показавших tiempo, огромное влияние fruto de imaginación на de estos э, dos grandes мировой creadores? художественный процесс, на ¿Cuál мировую era su общественность. influencia sobre la sociedad, sobre la manera de pensar? Две такие разные Estas женщины, dos два таких mujeres tan разных произведения. distintas, И pero тем a не менее, pesar de todo, если мы si это miramos un poco más en посмотрим, profundidad, мы
podemos ver que что суть проблемы в каждом случае одна. el problema И эту проблему каждая из героинь es el решает mismo, pero las heroínas resuelven este problema cada una a И su вот manera. я скажу вам, что и до сих пор Y puedo decir женщины que и hasta el мужчины día de hoy los решают эту hombres a las проблему mujeres resuelven по-своему. estos problemas de una forma distinta. Но и Анна Каренина, и Нора Хейман Pero Anna прекрасные Karenina типы y этой Nora проблемы. Helmar И son будем, dos да, конечно, они tipos. женщины. Да, конечно, Por женщины ближе эти supuesto, проблемы. estos problemas son más de Да, конечно, и cercanos para сегодня las эти mujeres, проблемы очень mujeres y por актуальны для supuesto женщин. estos problemas son, Но siguen тем не siendo менее, muy actuales. но тем не менее, Pero но и de мужчины todos могут о чем modos, подумать, creo que los hombres tienen material para глядя на reflexionar женщин в этих ситуациях, в viendo своей las жизни. mujeres en estas situaciones. Спасибо Muchas большое за gracias por внимание. vuestra atención. Всего доброго. Les Я deseo желаю вам una buena хорошего вечера и tarde y прекрасной una fantástica недели. semana. До Hasta свидания. pronto.